современный человек, и несмотря на то, что находится внутри природного мира, считает себя хозяином этого мира. Это относится к людям всех абсолютно профессий, специальностей, в том числе и археологов. Мы очень часто видим вокруг себя природу, думаем, что всегда было так. Она была всегда подчинена человеку, вот, человек всегда ей пользовался. И, скажем так, то, что мы видим около себя сейчас, такая же картина была и 300, и 400, и 1000 лет назад. Но, как показывает практика, как показывает наша работа, все происходило совершенно по-другому. И человек, как и все остальные, скажем так, существа на земном шаре, это только один маленький элемент огромного природного мира, вот, который и подчиняется, естественно, законам этого мира. Как мы к этому пришли в археологии? Дело в том, что я представляю Астраханскую область. Вот, я и сам астраханец, родился там, много лет работал, сейчас работаю в Институте археологии имени Халикова, Академии наук Республики Татарстан. Но, тем не менее, одна из наших экспедиций института – это постоянная работа на территории Нижней Волги, то есть на территории Астраханской области. Астраханская область всегда считалась, и в древности не было Астраханской области, была область Вилает-Сарай. Вот, это столичный сарай великого государства Улуса Джучи, Золотой Орды. Вот. Ну, в современности всегда считалось, что Астраханская область – это как раз та территория, где находились столицы этого государства. И, скажем так, про Золотую Орду мы знали всегда. Я не скажу, что много, мы и сейчас многого еще не знаем, но намного больше, чем о каких-то иных, более ранних культурах. И всегда считалось среди коллег, что Астраханская область такой клондайк для тех, кто занимается историей Золотой Орды. Но в течение многих лет экспедиция Института археологии Татарстана работает на территории Нижней Волги, и постепенно начал появляться материал, который перестал ложиться в привычные схемы для нас. Естественно, на это обратили внимание, вот, начали вырабатывать методики, начали вырабатывать понимание всех процессов, которые происходили. Все это совпало с тем, что я готовил как раз докторскую диссертацию, и основой моей работы это было изучение, конечно, памятников Золотой Орды. Но чтобы показать золотоордынский период, многие вопросы оставались подвешены в воздухе. На некоторые вопросы мы не могли найти ответ, потому что ответ этот лежал достаточно глубже, то есть в доордынском времени. Поэтому тему исследований пришлось расширить и окунуться так, в более глубокую древность, с XIII века нырнуть в X. Попав туда, мы поняли, что обычными объяснениями, привычными нам, ситуация не исправляется. И пришлось уже прибегнуть к другой науке, вот, которая называется климатология, гидрология, ну и все, что связано с изменением природного мира. И сейчас вот как раз Астраханская область достаточно небольшая, но очень сложная по своему природному составу. Северная часть области – это степные просторы. Срединная часть области – это полупустыни и пустыни. И нижняя часть, как раз южная, это Северный Прикаспий или дельта реки Волга. То есть, и вот полоса, которая разделяет нашу область с севера на юг, это Волго-Ахтубинская пойма. То есть, если так вот говорить простым языком, нормальная жизнь есть в дельтовых районах, нормальная жизнь есть вот в этой узкой полосе Волго-Ахтубинской поймы, а вправо-влево это пустыни, где жить даже животным очень тяжело. Когда мы вот это дело увидели и начали смотреть, вот сразу, значит, еще вот один такой момент. Астраханская область обладает таким природным богатством, которое больше нигде не встречается, только у нас. Это так называемые Беровские бугры. Они начинаются со срединной части области и уходят в южную часть дельтовую. Эти бугры – это остатки дна Мирового океана, когда формировалась Прикаспийская низменность, когда формировалась суша, прибойные волны создали такие природные чудесные явления. Они у нас тянутся на километры, вот, ориентированы все где-то запад-восток с небольшими отклонениями. Высота бугров в южной части доходит до 20-25 метров, вот, длиной по несколько километров. Ну и к северной части они становятся меньше размером, вот, но тем не менее.
И всегда ранее, когда мы проводили археологические разведки, вот, мы, естественно, в первую очередь осматривали эти бугры. И на всех буграх, практически на всех буграх, мы находили следы древнего человека. Битая керамика, косточки там, и все, что с этим связано. И в основном, конечно, были это вещи, относящиеся к ордынскому времени. Иногда, конечно, находили и вещи более раннего периода, но мы это трактовали так, что какие-то единичные были ситуации, когда человек попадал в эту зону. Вот когда мы начали заниматься уже, совмещая данные археологии и климатологии, у нас получилась совершенно иная картинка. Вот здесь на этой схеме вы видите, за несколько десятилетий нами обнаружено 305 объектов археологии с 10 по 15 век. Мы видим, как заполнены дельтовые части, мы видим, как идет заселение Волго-Ахтубинской поймы. Вправо-влево, то есть в пустынные просторы, ни одного значка, потому что жизнь и в те древние времена там была очень-очень тяжелой. Следующая схема показывает нам памятники до ордынского периода, с 10 по 12 век. Вот первый к этой теме обратился в свое время еще великий Лев Николаевич Гумилев. В конце 50-х годов, в начале 60-х, 2 года он проводил разведки археологические на территории Северного Прикаспия, нашел несколько памятников, и, в принципе, тогда вот у него начали рождаться идеи о пассионарности, о влиянии климата на человека и так далее, так далее, так далее. Но, к сожалению, по разным причинам, обозначив эти темы, обозначив эти, в принципе, очень мощные идеи, Гумилев не пошел дальше. Вот. И на многие десятилетия эта тема была как бы закрыта, и ученые, археологи к этому возвращались крайне редко и крайне неохотно. Но вот мы начали этим заниматься, и, пожалуйста, уже у нас есть образец того, что в предордынский период, оказывается, на территории Северного Прикаспия были люди, и не просто были, они там жили достаточно массово. Приходит период Золотой Орды, 13-15 века, и видите, сразу появляется намного больше значков, да, то есть появляется огромнейшее, красивейшее государство с развитой урбанистической, то есть городской культурой, это города, это масса поселений, и, естественно, так как это столичный регион, Вилоет-Сарай, количество погребений, поселений и населенных пунктов возрастает, мы видим, какое идет заселение. Когда мы начали разбираться с этой ситуацией, как же нам объяснять вот эти доордынские памятники и как они связаны с Ордой, почему Орда у нас находится только на одних участках, но нет на других, мы решили посмотреть, как жил Каспий. Это вот всем доступная схема совершеннейшая, и все коллеги всегда ей пользовались. Это показывает, как Каспий у нас, уровень Каспия менялся. Каспий – это очень интереснейшее море. Ранее он был связан напрямую с Аралом, так и назывался Арал-Каспийский регион. Когда Арал усыхал, воды Каспия поднимались, и наоборот, то есть такая помпа была. Но в последнее время вот ситуация как-то изменилась, как вы знаете, Арал практически полностью высох большей частью. Вот, но Каспий долгое время оставался с водой. Сейчас, вот, начиная с 2000-х годов, идет очередной уровень регрессии Каспийской, то есть идет падение уровня Каспия. Причем идет оно достаточно серьезными шагами, вот, от которых нам скоро будут очень-очень серьезные проблемы. Но мы живем в современном мире. И как мы видим вот по этому графику, такие движения Каспия, они были достаточно регулярны, с шагом там, в 200-300 лет. Как человек справлялся тогда, вот вопрос тут же возникает. Начинаем мы смотреть. Вот когда мы переложили шаг, здесь в этой схеме показан столетие, мы переложили на десятилетие, и у нас стала получаться картинка. Вот это период 10-12 веков, то есть как раз время гибели Хазарского каганата и появления на остатках Хазарского каганата нового государства, которое пока еще мало известно, которое пока еще мало исследовано. Называется это государство Саксин, вот, или область Саксин, как ее иногда называют в научной литературе. Всегда считалось, что был такой в XII веке город Саксин, который появился на развалинах Хазарской Итиля. Вот. Ну и, в принципе, об этом государстве больше и не было известно ничего. Когда мы начали вот заниматься уже такой осознанным поиском памятников до ордынской эпохи, не только ордынской эпохи, но и до ордынской эпохи, количество этих памятников стало возрастать и стало рождаться у нас понимание ситуации. Вот если здесь на схеме, видите, такой есть интересный пик,
он обозначен как период катастрофы. Вот. Когда мы положили на этот график исторические данные, удивительным делом этот период катастроф попал на время, когда произошло падение Итиля, то есть падение Великой Хазарии. Везде в письменных источниках, в летописях объясняется, что пришел князь Святослав и разгромил хазарского кагана, вот, и Хазария была порублена, поэтому исчезла с лица земли. Ну и Святославу помогли орды печенегов, кочевников. Как показывает нам этот график, конечно, скорее всего, и войска Святослава, и печенеги участвовали в этом деле, в разгроме хазарского каганата, но в первую очередь, вот, и, наверное, основную причину здесь повлиял Каспий. Резкий подъем в течение 15 лет на 8 метров. Представляете, сразу как заливаются земли, как под воду уходят деревни и все остальное, посевы. Людям куда деваться? Люди, естественно, убегают от воды, да, бегут туда, где повыше и подальше. Там их и настигают, конечно, уже полчаса врагов. Вот. Это вот одна из таких вариаций, которые нам удалось увидеть с помощью применения методов гидрологии, то есть совершенно иной науки. Мы переходим в век 13-15, то есть это время как раз существования улуса Джучи, Золотой Орды. И мы видим, как Каспий достаточно медленно, плавно поднимается. Небольшие там скачки были, но такие не катастрофические. И самое главное, здесь происходит что? Подъем уровня Каспия, естественно, ведет к увлажнению всего региона. Степь увлажняется водой, реки становятся полноводными, степи увлажняются, появляется трава, кочевнику хорошо жить. Этот период совпадает с тем, что как раз монголы приходят на территорию Нижней Волги. И как в некоторых монгольских летописях пишется, когда хан Батый увидел эти степи, он сказал, что нет степей, где трава сочнее, нет воды вкуснее, и так далее, так далее, так далее. Конечно, это все очень такое образное объяснение. Просто монголы увидели, насколько плодородны и благоприятны эти нижневолжские степи для проживания. Было создано это огромное государство, это очень сильное и красивое государство. В низовьях Волги была образована столичная зона улуса Джучи. Естественно, со временем это получило развитие, появились громадные города, крупнейшие города в средневековом мире, появились сотни поселений, международная торговля и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. То, что мы привыкли изучать. Вот пока я вам показал графики, а теперь мы с вами посмотрим, как это работало на Каспии, как менялось его зеркало. Это тоже очень показательно как раз. И вот первый период, да, это 6-7 века. Вот то, что белое, это суша, видите, да. И вот такой проходик между двумя большими лужами, этот проход называется Евразийский мост. Вот как раз по этому проходу в 7 веке, начиная, вернее, в 6 века, пошли кочевые тюркские племена с Центральной Азии, вышли с Алтая через Среднюю Азию, и вот как раз через этот Евразийский мост они пошли в европейские, южноевропейские степи. Это было начало такого тюркского большого похода вот в эту обширную зону. Это у нас период 6-7 век. Проходит буквально некоторое время, мы попадаем в век. И это как раз время было, когда только-только начал формироваться хазарский каганат. Вот у нас уже показано море 9-10 веков. Видите, уже половина той суши, которая ранее была, она уже затоплена водами Каспия. Но остается еще достаточно большой участок земли, Астраханская область, сюда уходим на запад в Дагестан и в Азербайджан, вот, сюда уходим мы в Казахстан, до Мангышлака, по сути, все это у нас еще единая сушь. И это плодородные земли, потому что после ухода Каспия земли увлажненные, вот, естественно, люди не могли эти земли не использовать. Но в этот момент как раз вот и происходит затопление хазарских земель и, по большому счету, гибель хазарского каганата. Часть людей уходит куда-то очень далеко, часть людей несколько переселяется там, где по суше остается, и становится населением вот уже следующего государственного образования, которое мы пока называем область Саксин. Это у нас 12-13 век. Видите, суши стало еще меньше. А это мы уже сейчас находимся перед самым приходом монголов. Вот, когда монголы появились в нижневолжских степях, и не сразу получилось у них
взять эти степи, завоевать в течение, ну, разные источники по-разному говорят, вот, но некоторые источники говорят, что в течение 8 лет происходили боевые сражения. Это о чем говорит? О том, что население Саксина было достаточно большое, сам Саксин был достаточно развит и экономически, вот, и культурно. Культурно, это, можно сказать, там жил известный в мире богослов Алгарнати, который 20 лет прожил в Саксине, который часто путешествовал, посещал Болгар, который посещал Хорезм, Каир. Вот, в простом, скажем так, поселке, где нет ничего, а особенно слушателей, вряд ли богослов такого мирового уровня жил бы 20 лет. И вот мы сейчас, значит, видим, как у нас уже уходит с лица земли Саксин. Проходит буквально еще некоторое время, и все, Каспий вот встал в ту границу, которую мы видим сейчас. Это 14-15 века. Все, что южнее, это уже Золотая Орда, это Золотая Орда на суше. Но мы помним, что Каспий затопил достаточно большую территорию. Сейчас идет очередное падение уровня Каспия, причем по прогнозам, вот буквально за последние 10 лет Каспий уже упал на 1,5 метра, в горизонтали это порядка 100 километров сейчас уже воды отходят или становятся абсолютно мелководными, где наши рыбаки не могут протащить даже лодки. И сейчас очень кризисные варианты наступают для рыболовства в низовьях Волги и на Северном Каспии. Это очень серьезные проблемы, которые не знаю, как будут решаться. Вот. Это вот современная картинка, которая показывает, как сейчас Каспий выглядит с космоса. И мы видим, и вот как раз эта вся огромная территория северо- и северо-восточного Прикаспия, это мелководье, где глубины сейчас не превышают 1 метра. То есть это, ну, это катастрофа. Вот так вот сейчас выглядит побережье Каспийского моря в Казахстане, северо-восточный Прикаспий, как раз северо-западный Прикаспий, это Азербайджан, то же самое, Каспий уходит, и тоже начинаются очень серьезные проблемы.